Какое первое слово сказал ваш сын? Мама. Когда вы приходите домой и у вас есть выбор включить планшет или поиграть с ребенком, что вы выбираете? М -м, планшет у ребенка, поэтому планшет с ребенком. Отдать ребенка на занятие. Куда вы предложите Милана записать? На танцы или на футбол? Конечно, футбол. Это мое любимое дело. Вы командный игрок в семье? Да. Если вы супер папа, то какая ваша суперсила? Супер папа. <смех> <смех> как вы думаете, на ребенка влияет то, как между собой ладят или не ладят мама с папой? Да, конечно, я считаю, что э Любая ситуация в семье будет сказываться на ребенке, пусть это плохая или хорошая. Ребенок все впитывает, как губка он это видит, какие отношения в семье, как это с любовью относятся родители, не с любовью. Опять же, какие-то могут быть ссоры, у некоторых до драк это доходит. Mm -hmm. Поэтому это все на ребенке сказывается, и нужно к этому правильно подходить, и к правильный mm -hmm. подход. А, а правильный какой? Как вот вы думаете? Как ну, я считаю, что должно быть любовь в семье, гармония, э, чтобы все друг друга уважали и э, ну, были как э, как друзья друг другу, и жена с мужем и с ребенком. То есть, ну, дружеские, теплые отношения это все-таки mm -hmm. всегда приятно, чем ты приходишь один негатив домой или что-то еще подобное тому. Ну, вы, наверное, описываете, знаете, такую мечту каждого из нас, чтобы в семье был э, лад и ну, была гармония. Вряд ли кто-то хочет, чтобы было по-другому. Но э, вы представляете себе. Пару, мужчина, женщина, мама, папа, ребенка, которые вообще никогда ни о чем не спорят. Нет, но ну, не без этого. Всегда. Такого будут, не бывает, конечно, правда? всегда mm -hmm. будут споры. И опять же, ты можешь прийти после работы, у тебя какое-то настроение mm -hmm. не то. Но ты должен приходить в семью, и ты должен искать компромиссы и выкручиваться mm -hmm. с этих ситуаций. А как быть ребенку, когда он, например, видит, что папа в плохом настроении пришел? Ну, как быть, ну это смотря какой возраст ребенка, опять же. Он в два года ж не может мне сказать, прийти, папа, почему ты в плохом настроении. И я должен сам это понимать, что я должен переключаться с работы в дом. Это совсем разные ситуации. Ну, да, здорово, если это получается у вас. А мы сейчас немножечко можем вот, вот эту тему с точки зрения пользы для ребенка. Потому что э, дети очень... Э, интуитивные они вы можете стараться не показывать, что у вас плохое настроение или что у вас какие-то неудачи, но ребенок это почувствует. Поэтому может быть честнее для ребенка сказать прямо, что у меня неприятности, у меня плохое Такая настроение, проблема, да? чем делать все виды всеми да, силами, это... да, стараться не дай бог не травмировать ребенка. Это формирует доверие ребенка к вам, потому что когда у него будет плохое настроение. Он будет знать, как с этим можно, что про это можно сказать. Что будет кто-то, кто тебя поддержит. Это э, тоже опыт. Ссоры родителей – это тоже опыт. Создавать картинку такой идеальной семьи для ребенка будет нечестно, потому что так совсем все идеально не да. бывает. И существует такое понятие, как авторитет. В семье, да, то есть родители, они априори авторитет для ребенка, особенно в возрасте до пяти лет. Вот там ребенок за своих маму и папу готов там любого угу. как бы да отстоять маму, Ну, с папой. Как обычно говорят, что авторитет отец, авторитет для. Да, авторитет. Для... Есть два понятия: авторитетный отец и авторитарный отец. Вы когда-то сталкивались с тем, вот, может быть, в вашей паре, что жена говорит там днем плохо себя вел, я ему сказала. Вот сейчас позвоню папе и расскажу, как ты себя ведешь. Или вечером придет папа, вот мы с папой тут. Ну, она да, обычно бывает говорит, если какая-то ситуация говорит: папа, и пойди разберись, расскажи ему, как правильно. Ну, то есть она поддерживает авторитет папы. Да, да ну все-таки где-то в каких-то ситуациях И как это сын? ну сын сейчас в таком возрасте, конечно, папу тяжело ему понимать, он больше mm -hmm. маму понимает, но я думаю со временем это все будет mm -hmm. наоборот. Я думаю, что вы можете не ждать какого-то специального времени, вы можете сейчас уже устанавливать с сыном mm -hmm. эти отношения, потому что на самом деле вы с ребенком все равно проводите время, вы же ему уделяете это время. Конечно. Вы его используете для формирования своего собственного авторитета. Авторитет отца строится на доверии. Вот если ребенок вам доверяет, тогда вы для него авторитет. Поэтому если вы своим примером показываете, как вы справляетесь со своими чувствами, вы уже в этом вопросе будете авторитетом для своего ребенка. Своим примером есть еще очень важный такой момент для формирования авторитета. Не все про него помнят. Научить ребенка тому, что можно признавать свои ошибки. Если ребенок от отца... В каком-то случае, ну, в реальном случае понимать, что папа где-то был неправ, и папа про это ему сказал, это точно важный вклад в ваш авторитет. Потому что иногда бывает такое искаженное представление. Если я признаю свои ошибки, значит я перестаю быть да. авторитетом для своего ребенка. На самом деле все с точностью, да, наоборот. Нужно говорить правильно, ну, своими именами все, потому что если есть ошибка, ее нужно признавать и нужно честность. говорить об этом, угу. конечно. Если все это скрывать, то, я думаю, никому угу. от этого лучше не будет. Угу. И вот эта честность ⁇ это и есть формирование вашего авторитета в глазах сына. И еще есть очень важно для, важный момент для авторитета отцовского ⁇ это держать слово. Ну, конечно. Если угу. вот опять же... Я какое-то обещание даю, я должен выполнить перед ребенком. Ну, бывает, не всегда со временем получается эти обещания выполнить. Ну, значит, нужно объяснить правильно, подход найти, что у меня не получилось там со временем как-то, значит, мы в следующий раз mm -hmm. это сделаем. И что это дает ребенку? Это дает, что он будет понимать, что отец, если тебе сказал, он должен выполнить это. Он опять же авторитет какой-то будет. Да, и, и то, о чем вы говорили, он будет стараться вам подражать. Да. И он тоже будет стараться держать свое слово. Вот это как раз такой взаимный обмен, да, потому что авторитет не сам по себе для mm -hmm. галочки, а для того, чтобы в будущей жизни, когда ребенок вырастает, чтобы он мог опираться на этот авторитет отца. Это как такая подушка безопасности Конечно. для ребенка. Хотелось бы пожелать нашим папам не терять времени. Включаться в воспитание ребенка с самого первого момента, как только они услышали, что он существует, что он где-то в утробе матери находится. Не терять это драгоценное время, потому что уже тогда закладывается основа вашего отцовского авторитета и вашего отцовского значения в жизни ребенка для него. И хотелось бы, чтобы папы... Не перекладывали вот эти первые драгоценные крупинки взаимопонимания с ребенком на мам, только потому что мамы больше времени находятся с ребенком. Не ждите, когда ребенок начнет бегать, заниматься с вами какими-то делами интересными, общими, и вы сможете играть. Подключайтесь к процессу воспитания еще с беременности первые месяцы первые слова первые шаги первые садины и синяки ребенок будет ценить вас в любой момент вашей жизни и тогда будучи взрослым он сможет опираться на то доверие тот авторитет который сформировалось в течение его жизни дорогие отцы хотел бы пожелать вам в первую очередь терпения Терпение, э, так как э, отцовская дорога, она непростая. И чтобы вы находили э, побольше времени для своих детей, я хочу пожелать вам, э, самое главное, отцовской любви. Также, чтобы вы находили всегда компромисс в любой ситуации. Ну и чтобы вы э, всегда... Искали и находили это время для своих детей. Оно очень важно для них.